Всем привет, дамы и господа! Сегодня вашему вниманию хочу представить жилой комплекс Арт-Резиденция и квартиру, которую ремонтирует компания Аскострой Групп. Двухъярусную, со вторым светом, с камином. И, в общем, смотрите, что из этого получается. При входе мы попадаем вот в коридор такой. Сразу вам хочу показать потолок. И какая здесь тоже выполнена лепнина. Здесь акцент на лепнину. В этой квартире очень много ее, и она очень круто смотрится. То есть здесь прям как музей. Просто подняли вот, здесь арголит постелен, чтобы плитка не побилась, не пачкалась. Вот так будет выглядеть она. Тоже такой стиль. Под старину все состаренное. Вот так вот все руками, аккуратно. Каждый молдинг, каждый элемент гипсовый приклеивается. Изначально на гипс наносится пуфус, это специальный гипсовый клей. И уже дальше этот элемент приклеивается к стене. Потом стыки еще обрабатываются дополнительно клеем. Стыкуются, чтобы потом не было трещин у вас в дальнейшем в эксплуатации. Вот здесь уже вот можно видеть, здесь уже готовый элемент. Так что если нужно будет приклеить молдинг вам, вы знаете, к кому обратиться. В этом углу будет обеденная зона, стол с двумя стульями. Вот. И под лестницей, рядом с лестницей, то есть не под ней, а сантиметров 60 от стены будет диван располагаться. Вот. В этой комнате у нас идет гардеробная и постирочная. Так, покажем вам еще одну комнату. Это постирочная будет. Здесь же сюда же перенесли щитки по электрике, слаботочка, и все группы здесь по розеткам, выключателям отдельно распределены. Вот. В таком формате у нас собирается каждый щиток. Все автоматы УЗО АББ. Здесь просто плиткой все, ну то есть тоже мокрая зона, да. Здесь будет постирочная, здесь будет сушилка, стиралка. Вот. И вот на объект уже привезли тут весь паркет, паркетную доску. Вот так вот она выглядит, тоже такой насыщенный коричневый цвет. Значит, в этом углу будет кухня располагаться. По центру здесь будет идти сантехника. Вот выведены трубы. Ну, это вот антресоль, да, на второй этаж. Она тоже вся подшита, утеплена, вот, и звукоизолирована. Тут еще будет стоять стеклянная перегородка, вот, которая, ну, как бы отделяет второй свет, этаж. Здесь вот, как я хотел вам тоже показать, здесь камин работающий будет. Вот идет шахта от него. Можно посмотреть сейчас. Попробуем открыть. Ого. Вот эта система. Вот уже пробовали тут. Все работает. Тяга есть. Уголечки. Это все жаростойкий материал. Специальный. Весь дымоходом обшит. Не горючий. То есть вот так вот, да, можно у себя в квартире сделать камин на последнем этаже. По центру второго света идет вот такая лепнина шикарная. И в центре нее будет люстра с специальным механизмом, встроенный лифт, который опускается с пульта и поднимается, чтобы можно было смонтировать люстру и опустить ее, там, если нужно будет ее протереть от пыли, то есть поменять лампочки там. Вот это все предусмотрено. Изначально на террасе будет смонтирован теплый пол, на него будет смонтирована плитка.
Здесь уже есть аквапанели специальные, также будет декорироваться деревом все стены. Вот. Ну и вот такой вот вид с террасы можно видеть. Выйти, попить вина здесь, посидеть, позагорать. Хорошая погода. На второй этаж идет вот такая лестница. Мы ее сейчас снизу вам покажем. Сейчас снимем пленку вот эту. И можно будет увидеть перила. Я вам просто хочу показать перила и лестницы какие будут. Вот они сейчас пока пленки все. Вот кому интересно конструктив лестницы, здесь видно изнутри вот эти элементы из чугуна выполнены. А вот это все каркас сам из металла и покрашен. Поднялись на второй этаж. Здесь будет спальная зона. И здесь будет зона гардеробной. Люк обслуживания вентиляционный. Здесь смонтирована встроенная вентиляция. Сверху можно увидеть, что все стены сделаны обмазочной гидроизоляцией.